Мы с вами уже этот материал прошли, и я просто, наверное, это распакование последовательностей выкину выше в следующий раз. Так будет логичнее. А, вот у меня присваивание а, кортеж какой-то переменной. Вот то же самое а, я присваиваю тю а, наоборот. Слева направо, теперь справа налево. Если я печатаю, то я вижу, что name s, b и s, bob 1, 2, без проблем печатается. То есть можно это присваивание делать и, и без скобок, и результат будет один и тот же. То есть вот распаковочка, она так себя ведет. Только четенько надо знать, что там с этой стороны ровно столько, сколько с левой стороны, так и с правой. Вот. Это работает не совсем, так бы мы просто. Это работает не только с кортежами, но и со списками. Это работает вообще с, с итерируемыми объектами, и я могу вытащить «ABC», из ABC э, и распечатать ABC, и мы видим, что ABC э, взялись по одному и напечатались. Благодаря тому, что я это показывал вам выше в Коде. я думаю вам понятно здесь просто пробежали повторили поняли как это работает что такое распаковка то есть вам нужно четко знать сколько слева сколько справа иначе если вы дадите тут две э, или четыре вас обругают не буду краснеть ленту э, захотите проверить проверите но есть одна офигенная интересная штука в Python, э, который в других языках э, ну я не может быть есть может нет это использование оператора звездочки при распаковке последовательности. Ну, под последовательностью имеется то, что имеет индекс, понимаете, да, то есть, а, и, то есть как-то упорядоченные элементы. Это список, это кортеж, это рядок. Этот, как его? ну, вот этот, строка, вот это, ABC тоже. Это все последовательность, у них есть индекс внутри. Да, ну и вот пример, вот моя последовательность, вот мой, он же список, и дальше я могу, смотрите как, я беру самый первый, это я просто так захотел назвать, чтобы мне было понятно для дальнейшего, я беру типа А нулевой, самый левый, самый первый элемент, а здесь звездочка REST, это тоже просто так REST, можно было REST Full API X158 35 написать, ну а просто имя, какое-то имя. И что происходит? Когда я это выполняю, а потом печатаю кортеж из двух объектов, то оказывается, что my, my list никуда не испортился. А в A-0 у меня 0, 0, 0, объект с индексом 0. А в REST у меня все остальное. То есть я таким образом сделал кучу действий. Я отрезал в a 0 нулевое положил и создал новый список, в котором хранится хвост от отрезанного от Майлосты. Эту операцию можно сделать и наоборот. Ну, он как бы не rest, а он first или там beginning, ну, если вам так надо. Но бог с ним, rest. И А последний. И в этом случае происходит все наоборот. 0, 1, 2, 3, 4, а в А последний поехал пятерка. То есть я отщепляю один элемент, а все остальное поехало в начало но работает более изысканно, более изысканно работает, что именно более изысканно работает? Вообще-то можно и так. Вот у меня есть rest, и я беру отскусываю два элемента, последний и предпоследний, и все работает. Звездочка rest, ааа, АЛАСТ, last, my LST, и работает. То есть в rest поехало все, что там на в начало. А два последних отщипнулось. Последний вариант использования. Понятно, что тут можно запятых нагородить под вариантом наделать. Я сначала беру один или несколько. С конца беру один или несколько. И со звездочкой оставляю один. В таких выражениях со звездочкой может быть только один. Rest, и вот это работает следующим образом. Я за одну операцию отщипнул один объект, отщипнул второй объект, и здесь отщипнул, в середину запхнул третий объект. Ну, собственно говоря, все, что я хотел показать про распаковку последовательностей. Давайте вопросы и расходимся.